Скажи, Игорь Владимирович, что потом вот тут. А, покажу, хочешь. Она Игорю показать, чтобы Игорь, если что, его подснял, все, что происходит. Там, ходил, там, вообще там. Установили, но тут можно будет найти. Класс. Парни крюки сделали сюда, их надо сделать обратно, потому что я боюсь, что шконку может вырвать. Они были вот здесь, вот их места. И кто знает, тогда она еще будет выше на 20 сантиметров висеть, если ее на эти крюки вешать. Вот это сатана, тихо не подсказывайте. А вот это кто в руках у него? Тише подумай, кто может быть на лоне сатаны? Все. Единственный человек. Кто? Иуда! А, так это он Иуду держит. Конечно. Точно. О, Пресвятая Владычица, Пречистая Дева Богородица, Господа Бога моего Иисуса Христа Мати, припадаю и молю Тися, яко Матери Царевы, предначиная к Тебе недостойное мое сие моление, ежеприемший, о Мати Царя Небеси и Земли, принеси к Царю Царствующему всех Господу, Сыну Твоему и Богу, и прощение всем согрешениям моим спроси, житию моему подачи исправления и на кончине от воздушных врагов немятежное пришествие, Царствие Божественное вход отверстий ходатайствуйми, и там райские пищи наслаждения, горнего оного града, вышнего прекрасного Иерусалима веселья и неизреченных того красот, светлости же тресиянного троичного света и сладкого гласа ангельских пений наслаждайтеся, и я же славы и радости наследника мя, и святым всем сопричастнику сотвори, вся бы можешь, яко Мати Царя всемогущего, и ныне уба изрядне же час сей, услыши мя всемилостивая владычице, предстояще ти, во мне, Госпожа Царица, молебны пени приносящи ты сице. Избранне воеводе победительная, яко избавшись от злых, благодарственная, восписуем теробитвой Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи до завинки, радуйся, невесту, не невестная, а. Ангел, предстатья с небеси послан, бысь рещи Богородице, радуйся. И со бесплотным глазом воплощаем отя зря Господи, ужасавшися, и стоящий за выкней таковая. Радуйся, ей же радость воссияет, радуйся, ей же клятву исчезнет. Радуйся, падшего Адама воззвание, радуйся, слез явенных избавление, радуйся, высота.